Друзья, всем привет! У нас снова семейный выезд на рыбалку. У Данича, как обычно, раскопки начинаются. Место искали долго. Сложно найти места летом, тем более, когда живешь в мегаполисе, это еще сложнее сделать. Места как будто бы передаются от одних к другим, потому что заезжаешь в места, которые там в 5 километрах от дороги, в 7 километрах от дороги. Едешь все это время по лесу и в итоге приезжаешь, все занято, вообще все занято. Утром выезжаешь с дома, к обеду только место находишь. В общем, река, которая у нас... Река называется Аять, это Ленинградская область. Никогда здесь не был, ничего не знаю, какая глубина, какое что, вообще неизвестное место. Первый раз здесь. По берегу ехали, там вот с правой стороны от нас виднеется какой-то домик. Там какая-то цивилизация начинается. Но это далековато от нас. Достаточно. Здесь метров 200-300 от нас там ребята рыбачили. Спросил у них, что как. Ну, в общем, как и везде на реках, плотва, подлещик, густера. Спиннинг кидали, щучку поймали. В общем, сейчас будем разбирать лагерь, ставить две палатки, затягиваться тентом. У нас оранжевый уровень по области, поэтому может быть очень-очень сильный дождь. В общем, будем разбирать лагерь. В общем, ребятки, замучились мы и устали ездить на рыбалку с синим матрасом, которые интексы, да, они Best-Way или как-то они. Ну, в общем, в любых спортивных магазинах и в прочих подобных отделах они продаются. Все их знают. У нас его хватало максимум на сезон этого матраса, и он каким-то волшебным образом приходил в негодность, появлялись по швам дырки, мы его клеили, замучились. В итоге купили себе матрас из ПВХ ткани полноценный, лодочный материал. Мы на нем уже две ночи спали, нам понравилось. На него хорошая гарантия заявлена, хороший срок службы. В общем, не будем говорить, где, что, как. Кто заметил, тот заметил. Кто заметил, тот заметил. Я случайно. Стой, где она, чтобы не видно было. В общем, матрас огонь. Ясно. Надувается просто, ну вот кровать получается, полноценная, хорошая кровать. Матрас накачал. Здесь установлены лодочные клапана. И получается полноценная, отличная кровать. И размера он занимает не больше, чем пенки, которые туристические. А спать на нем намного удобнее и комфортней. Классная штука, ребят. 2 ночи с семьей на этом матрасе отоспали на Ладоге. Никто не жаловался, что было холодно, что что-то болело после ночи. В общем, такая штука. Мы, в общем, пока ехали, Влада на трассе увидела, что продается ягода морожка. Да, она называется? Да. Морожка. Влада ее очень любит, очень хотела. Я ее попробовал, мне она не понравилась. Дане она тоже не понравилась. В общем, Влада решила сделать так называемую 5-минутку. Все это дело быстренько отваривает. Там уже сахар добавлен. Все с сахаром. В общем, будет 5-минутное варенье. Луну пришлось привязать к автомобилю, потому что она снова сваливает. Уже Влада ее сходила, поискала. Все лишние вещи, которые были в кузове, машину сейчас от берега отгоню. Дрова сразу вот возле арбузов здесь выгружали. И Даничу дали задание
Данич все дровишки убрал под навес. Сегодня мы это все дело спалим. С собой обратно не повезем ничего. После варенья Влада займется, будет варить пшенку нам на рыбалку. Дома некогда было сварить, будем варить на берегу. По лагерю. Лагерь у нас укомплектован. Все обтянуто тентом. Все обтянули. К дождям готовы, к оранжевому уровню готовы. На реке красота. Не знаю, что здесь, какое течение, какая глубина. Вообще неизвестные места. Ну, в общем, осталось. В общем, будем пробовать ловить рыбу на неизвестной реке. Если бы еще не этот домик вдалеке, вообще можно было сказать, что какие-то дикие места. Но это не дикие места. Места... О! Подожди. Надо сделать вот так. Мне принесли пробовать варенье из ягоды, которое мне не понравилось. Варенье получше. Класс. Вкусная ягода, оказывается. О, давай. Ну, расскажи про ягоду. В смысле рассказать? Готовить надо уметь ягоду. И есть ее надо, пока она свежая, хорошая, а не когда ее уже заканчивается сезон. Мы ягодку эту купили, у нее уже заканчивается сезон. Она в стакане вот в этом вот была, тут вот так вот было сока. Ну, в общем, скажем так, третий сорт не брак, наверное. Не ругайся. Все, готово. Данька, будешь варенье пробовать? В общем, нам, чтобы приступить к какой-либо рыбалке, осталось убрать с берега автомобиль, передвинуть кострище, потому что кострище, которое было на берегу, оно очень близко получилось к палатке. Мы это все дело немножко сместим в сторону. И в месте, где будут заброшены донки, на данный момент разложены Данича игрушки. Ну, в общем, мы это все дело сейчас все попередвинем, местами поменяем. Влада сварит кашку и будем начинать рыбалочку. В общем, мы варим кашку. Все кипит, бурлит. Лишь камера запотела чуть-чуть. Еще буквально минут 5, и можно ее выключать. В общем, пока каша варится, мы не суеверные. Сделал я себе новую такую вот подставочку под садок. Ну, пускай варится пока. Смотри, что... Все, выключай, снимай. Сплит. Ну, все, пускай стоит. Так, сейчас тут где-нибудь с краю закидываем. Оп. Еще хотим успеть покупаться, сходить. Так. Так. И чуть-чуть его поджимаем. Сейчас купаться полезем. На палочку растяну. На всякий случай сделал такое ушко под карабин. Вдруг чего. И там его сейчас растяну, и все. Рыбка какая попадется, точно не утянет. А у нас, в общем-то, сильный ветер. Ждем оранжевый уровень. Сейчас буду убирать игрушки все с берега. Даша, Да. давай сбоку на тент бревно это кинем. Сбоку на тент? Да, сюда. Ну давай бревно кинем. Это там парус называется. Хорошо. Пошли. Да не выключайся ты. Не выключаться. Офигеть. Давай, давай, там, да пошли, кидай там. Что нас ждет? Да, не стой. Так, тут было какое-то бревно, мусор. Сейчас немножко накинем бревно. Вот
так вот, наконец, тента. Ветер с той стороны, со стороны леса. Пускай лучше будет все прижато. Колышки все в землю вставлены. Не знаю, ребят, что у нас получится. С этой стороны на растяжках все. К нам идет какой-то похожий армагеддец. Данечка, давай игрушки собирать. Давай. Еще костер вот этот надо куда-нибудь туда перенести подальше. Куда? Туда, к кустам, наверное. Под деревья? Ну, не прям под деревья, но поближе. Здесь удочки будут стоять. Куда надо спрятать? Пакет складывай. Помогай. Одеваемся, идем купаться сейчас. А я пока быстренько чехол от удочек. Доночки все выгрузил на берег. Чехол, чтоб не промок. Блин, кузов закрыл. И тут закрыл. Пока у нас все не промокло. Ключики. Открываем машину. И уберем лишнее отсюда. Оп. Кузов закрываем. Машину закрываем. Да, Дань. Я только что... Мама только что сливала. Шинок горячий, еще парит. Сейчас добавим пачечку прикормки сюда. Не люблю оставлять начатую прикормку. Точнее, я не люблю и не умею ее потом беречь. Я ее постоянно просыпаю по машине. Пап, дай Сейчас мне пока сюда подложку. кину. Короче, у нас, ребятки, начался ливень. Капец какой. Я даже не знаю, получится ли вечером порыбачить. Но прикормку я замешиваю. Надежда еще есть. Мокнуть особо не хочется. Может быть, тут одну-две доночки закину, так, чтобы далеко к ним не бегать. Вообще, чтобы посмотреть, будет что-то попадаться, не будет. Ну, вообще, ночью по прогнозу дождь перестанет идти. Утром точно получится раненько встать порыбачить. Ну, а сейчас пока сделаем прикормку. Никуда не торопимся. Пшено варил 1 к 1. Литр воды. Ну, почти 1 к 1. На литр воды получилось 900 грамм пшена. Ну, прикормка сейчас постоит чуть-чуть. Похоже, ее еще надо будет увлажнить. Рассыпчатая, класс, горячая еще. Суховатая. Сейчас она чуть постоит. Из пшена влагу заберет. Буквально минут 5-10 и будет понятно, что с ней как. Вот. Влада уже занялась приготовлением ужина. На ужин у нас сегодня будут макарошки с тушенкой. Да? Ты тушенку по столу искал? Нет, в целом просто по столу посмотрела. Макарошки с тушенкой? Да. Я их не Ну. буду макарошки. Ну как ты не будешь макарошки с тушенкой? У тебя выбора нету. Кострище убрал отсюда. Ну, немножко это чернота осталась от угля. Не страшно. Эту хочу. Ловить будем на червя, Голодный стал. на сало, на пенопласт, на кукурузу. На все попробуем. Что-нибудь должно А я пойматься у нас. нравится купать. Река большая, рыбы много. В общем, ждем. Закончится, не закончится дождь. Так, друзья, я немножко доувлажнил прикормку. Получилось очень хорошо. Даже, наверное, сказать лучше, чем хотелось бы. Не знаю, кто-то где-то. Лосик ушел. Постоял и ушел. Не бывает еще. На улице капает дождик, а рыбку половить все равно хочется.
А рыбку-то половить хочется. Сейчас, Данич, иду. Ой, капец, всыпало. Сейчас короткими перебежками буду, блин, бегать. Мне, чтобы дождевик достать, да, и ходить спокойно. Короче, макароны сварились. Сейчас разогреваем еще тушеночку на плитке. Все это смешиваем. Нарезаем огуречек под это дело. И ужинаем. Короче, сейчас будет следующий заход. Забрать еще донки. Зеленые пускай пока лежат. 2,7. 2,7 доночки будут лежать пока. Блин. Запуталась, умокнуть не хочется-то как. Только в сухой оделись. Сейчас распутаю. Может быть, где-то какие-то поводки перевязать надо будет. И забросим. Под навесом хорошо. Не зря натянули. В общем, 2 доночки распутал. Леска 0,4, блин, помогает, конечно, в этом деле. Когда леска тоненькая, как запутается, фиг распутывается. А это, блин, дубовая на донках. Распутывается несложно. Так. Сейчас закину одну с червяками, одну с кукурузой и одну с салом. Блядь, твою мать, прошу прощения. Да ничего страшного, я понял. Ничего страшного. Тепло, салфетки, Леша. Сейчас все уберем, ничего страшного. Ну, плитка в тушенке. Все в тушенке. Все в жирочке. Нельзя это доверять. Всего лишь погреть надо было. Ну, будут не очень теплые макароны. Ну и ничего страшного. Ну, в общем... В общем, пока Влада доготавливает ужин, у меня есть время немножко позаниматься рыбалкой. Потрогать хочешь. Прикормку потрогай. Сейчас пересыпаем наших червяков. Каких? Этих в банки? Да, нам тут червяков, наверное, на пару рыбалок хватит, Дань. На 2 банки? Да, тут 6 баночек. Папа покупал сразу побольше. Они в холодильнике у нас будут жить. В каком? На работе в холодильнике. Ничего с ними не случится. Так, черви и немного парика покупали. Пересыпаемся в большие баночки. Купил 2 баночки белого опарика обычного и 1 баночку красного. А мне можно их потрогать? О, даже 1 мертвец попался. Еще 1 мертвец. Что-то, блин. Погоди. Возьмешь их? Куда? Сейчас я их на удочку одену, червячков. Солнце, дай, пожалуйста, кукурузку нам, сало и пенопласт. Ух ты. Влада готовит вовсю. Ох ты. Ай, вкуснятина будет. Давно уже макароны с тушенкой не ели. Куда? Ну, на рыбалочке самое то. Дорого, богато, дешево, сердито. Думали, в общем, что взять на ужин с собой. Шашлыка наелись, шашлыка не хочется. Салаты какие-то покупать не выживут, довести их в целости и сохранности. Взяли макароны с тушенкой на ужин. У меня с собой есть баночка кильки в томатном соусе. На природе очень люблю ее покушать. И с собой взял кусок сала. Кусочек сам съем. Кусочек
нарежу в эту баночку с чесноком добавить. Так что, в общем, сейчас попробую забросить донки и будем садиться ужинать. У нас все к забросу готово. Забиваем прикормку. С кухни меня уже торопят, что еда готова. Не надо, Дань, там воды прибавилось, кстати, у нас много. Даня, осторожно. С кухни торопят. Ужин готов. А хочется очень забросить донки перед ужином. И поймать леща, пока будем кушать. Я ухожу. Уходи, уходи. Дождь начался. Блин, много натрамбовал. Ай, капец. Дождик какой он. Все, пока сваливаем. Быстренько. Не, сейчас я дождевик достану, чтобы не мучиться. И спокойно выбегать к донкам. Сбегал быстро за дождевиком, одел. Самая первая доночка заброшена сало пенопласт. Вторая доночка у нас червь опарик бутерброд. И Данича доночка 2.10, которая на ней одета кукурузка. Ну, посмотрим, на что будет ловиться в приоритете на этой реке. На то и будем насаживать и ловить. Все, а мы, короче, тушенка готова с макариками. Соль нам не нужна, наверное. 100% обалденно вкусно. Спиральку от комаров зажгли. Селфи-полочку нашу уберем. Что, надо сбегать огуречки помыть? Давай. Сгоняем. И все, и садимся ужинать. Так, в общем, ребятки, доночки заброшены. Ужин готов. Кушаем макароны с тушенкой и свежий огурчик порезанный. И в капецком ожидании поклевки. 2 недели уже не был на рыбалке. Соскучился по поклевкам. Дождь мешает очень сильно. Вот опять ливень всадил. Только дождевик снял кушать. И дождь всадил. Ладно, все. Всем приятного аппетита. Мы приступаем к трапезничеству вечернему. Вкуснотища. Все, всем приятного аппетита. То есть чуть попозже. После ужина что-нибудь еще поснимаем. Гроза над нами где-то. Может, нет. Я только одному подкручиваю. Кто-то ходит кругами. Так, в общем, мы поужинали. Рыбка не ловится, началась гроза. 2 раза перезабрасывал. Ни на одну из донок поклевки никакой не было. Поэтому, наверное, скоро будем ложиться спать уже. У нас уже почти 9 часов вечера. Скоро будем ложиться спать. А завтра раненько с новыми силами попробуем порыбачить. Вот, только так. Друзья, всем привет! Доброе утро! Мы продолжаем нашу рыбалку. Времени 5 часов утра. Поспал.
Всю ночь шел дождь. Забросил уже только что доночки сразу. Вот. Пока ничего не ловится. Только уточки приплыли покормиться. Вот. Ну, в общем, будем пробовать, что у нас получится на этой реке. В общем, 2 часа рыбалки не принесло результата от слова совсем. Вот таких вот 2 маленькие рыбки. Вообще случайно, даже поклевки видно не было. Сейчас уже встали Влада, Даня. Будем завтракать. Кофе, чай, яишенка. И продолжим что-нибудь ловить. А по реке, то, что я понял, река мелкая сама по себе. Поэтому, возможно, и что-то тут и не ловится. Возможно, есть где-то на этой реке какие-то ямки, углубления, в которых рыба и стоит. А я пробовал и ближе к берегу, и дальше от берега забрасывать в разных направлениях. Примерно пару секунд, и кормушка на дне. Поэтому я так думаю, там хорошо, если 2 метра, максимум 3 глубины есть. Ну, в общем, с рыбалкой, похоже, в этот раз в пролете. Ну, еще что-нибудь попробуем посидеть. Может, что-нибудь достойное попадется. Здесь было что-то похожее на поклевку. Не знаю, Дань. Там что-то было похожее на поклевку, но, похоже, ничего нет. Или есть. Непонятно. Даня, осторожно. Ох ты, рыба попалась у нас. Я ее возьму. На пенопластик. Рыбка попалась на пенопласт. Что? Ну, хоть что-то попалось у нас уже. До этого вообще глухо было. Пока завтракали, у нас тут подергивает. Самое прикольное, что рано утром вообще ничего не ловилось. А сейчас хоть что-то подергивает. Пусто. Ну, снова на пенопласт. По новой забиваем и забрасываем. Раз. Все, уже на дне. Будем дальше завтракать. А? Давай, мам. У нас, короче, поклевки раз в час. Но что-то попадается. Дай Перед мне. этим вырвали Дай рыбий глаз. мне. Перед этим вырвали рыбий глаз. Ну да, вот он. Нет. Там что-то за что-то где-то по пути зацепилось. О, давай. На, неси. Только донеси. Крепко держи. Тише, тише, тише. Тя-тя. Донесешь? Сначала не А будет. закинуть сможешь? Тише. Нет, Дань, просто держи. Держи. Я вижу. Держи, не надо нести, папа сам закинет.
Да, он сам хочет занести ее. В ручеечек заходи вот в этот аккуратно. Все. Молодец. Куда? Короче, Даня поймал самую крупную рыбу сегодня. Куда? Твоя рыба? А мы думали, что не будет. А мы думали, что ничего не тянет. Он подошел, сам по колокольчикам еще постучал. Клюет. Папа, склувай. Мы посмеялись. Второе. Даня тянет, говорит, там что-то меня утягивает. А я не сути. Ты молодец. На пенопластик Давай. попалась. Ты рыбак. Я просто... Влада, помоги Держи ему. крепко. Крепко Сейчас будет. держи. Мам, держи меня опять. Держи крепко. Перехватывай. Крепко держи руками, прям, чтобы не убежала. Стой. Сейчас все выпрыгнет. Тихо. Давай. Аккуратно. Я всегда захожу водить. Вообще. Класс вообще. Тобой лучше. Леша, глаз ему вытирает. Что это? Сейчас я руки да не помогу. Боевое крещение пройдено, кровью рыбы. Так, в общем, рыбеха совсем перестала ловиться у нас. Вот последнюю когда-нибудь поймал рыбку, наверное, часа полтора назад, и больше ни одной поклевки у нас не было. Влада с Даней пошли в лес с Луной попробовать пособирать чернику. Ну, может быть, что-нибудь найдут. Немножко черники. А так еще, наверное, час, максимум 2, и будем собираться уезжать. До дома ехать 200 километров. Немножко расстроился, конечно, что с рыбалкой такой пролет получился на таком дальнем расстоянии от дома. Ну, ничего страшного, не унываем. Будут еще выезды в этом году. И еще обязательно поймаем какого-нибудь трофейного леща. И будет замечательное настроение. Вернулись лесники. Что насобирали? Показывай. Давай сходим, я тебе еще Ого, покажу. черника. Пойдем, я тебе покажу. Пойдем. Что ты еще покажешь? Пойдем сейчас. Ну как? Да, мы долго пришли, устали. Пожалуйста. Далеко ходили? Через 2 канавы. Через 2 канавы? Это Пойдем. в ту сторону? Нет, да, по прямой вообще. Папа, Ого. пойдем. Пап, давай я покажу тебе. Руки класс. Черника. Вкусная, наелись уже? Не, не ела. Не ели? Вот она. У меня Класс, просто молодцы. есть маленький вопрос. Это только черника или там еще? Молодцы. Малина. Смотри, Леша, вон красная висит. Вот Прямо по курсу. Прямо иди. Да вот, я вижу малина. Вот заехали на рыбалку. Малина. А я так и не знаю. Вот еще малинка. Находи, мама. Лесная. Давай, дальше в одно ведерко. На, Сваем все в одном. собирай малинку. Я и так нахожу ее. Держи. Да, давай в одно. Ну что, друзья, в общем, рыбалка наша подошла к концу. Все, что было у нас в планах, оно даже близко не осуществилось. Даже не то, что по пойманной рыбе. Планировали попалить хороший костер вечером. Дождь все испортил. Планировали вообще на другое место ехать, но там было все занято. Много чего вкусного приготовить хотелось. Тоже что-то это у нас не получилось. По итогу мы решили не тратить время на реке, на которой рыбы нету. Ну, по крайней мере, она сегодня, по крайней мере, не ловилась. Так что, в общем, мы решили, раз у нас есть рядом лес с черникой, мы немножко насобираем с собой черники. Сделать там или 5-минуточку, или просто сахарочком и вечером покушать. Вот, поэтому лагерь мы уже здесь собрали. Вот здесь у нас сзади за мной стояли наши палатки. По рыбке, то, что я словил, это я 2 подлещичка маленьких словил, и плотвичка одна там была. Ну, не считая вот этих вот микро, вот таких вот рыбок, которые, как они попадаются на такой крючок, я не знаю.
Ну и Данька одного подлещика вытянул на свою донку. Ребенку было море радости, куча удовольствия. Так что сейчас едем в лес, собираем черничку и потом домой. Черники, в общем, немного тут, но чуть-чуть насобираем ягодок. Чисто так покушать вечерком. Это, конечно, не черника, мелковато и мало. Где-то кустики находятся, такие более-менее еще, с крупными ягодками. Блин, потерял даже. С крупными ягодками. Черники-то, в общем-то, уже и не так и много в лесу. Вон гриб какой большой у нас. Что это, сыроежка, что ли, какая-то? Все, уже трухлявый. Это ямка. Ямка? Да. Подойди со мной. Ну, потом подойдем, посмотрим, что там за ямка. Наверное, кто-то копал, что-то искал. Может, клад? Может, клад искали, Дань. Мелкую сильно не хочется брать. Что? Я говорю, мелкую чернику сильно-то не хочется брать. Ты ее собираешь, а толку не видно ее даже. Ведря плохая уже. Ее ж еще довести надо, 200 километров, блин, ехать. Потом подскажете, блин, где что пропустил. Ау! Плохая на земле лежит. Пап, хочешь со мной спуститься? Куда? Туда не надо спускаться, Дань, большая яма. Первый раз за последние, наверное, не знаю, лет 10, так точно, собираю эту чернику. Проще купить, чем ползать ее собирать. Луна, так. Втроем стоять чернику собирают. Луна, отойди с кустов. Ну, в общем, Отойди. треть мисочки мы насобирали. Мам, Да, Дань. сюда. Что? Дашь мне? Кого? Занятие, конечно, не самое простое. Мне удобно так. Что? Не встань. Ну что, друзья, наше суточное путешествие подошло к концу. Порыбачили, разбили лагерь, дождь пережили, грозу, черники пособирали, по пути ехали, морожки купили, 5-минутку сделали. В общем, отдых удался, все классно. Всем таких же, блин, классных путешествий, побольше путешествий, выездов с семьей. И до новых встреч. С вами была семья Абрамовых. Подписывайтесь. Всем пока.